Що з нами залишатися на телеканалі Київ прямому ефірі продовжується програма громадська приймальня». вівторок, 17 березня, другий блок без змін поради лікаря. Сьогодні говоримо про жовчокам'яну хворобу. А це захворювання, яке викликано утворенням камені в просвіті жовчного міхура. Наскільки наявність камені в просвіті жовчного міхура заважає нормальному його функціонуванню? Також становить загрозу для життя та здоров'я хворого у випадку виникнення ускладнень. Про це будемо говорити за мить. У нас у студії дуже рада вітати Івана Клюска, завідувача хірургічного відділення номер 2 Київської міської клінічної лікарні номер 15 хірурга вищої категорії, кандидата медичних наук, заслуженого лікара України 223-09-71, Прошу дивіться. Ми говоримо про жовчокам'яну хворобу. Ми говоримо про оперативне втручання. Але можна торкнутися. У нас попереду півгодини ефіру, торкнутися і різних аспектів саме абдомінальної хірургії. Бути ну, не проти у нас тут про грижі телефонували. Ну, якщо углядачі буде, візьмемо тоді грижі жива. Тали не переплутайте, будь ласка, між хребцеві грижі хребта і грижі живота, саме грижі живота. Так, рада вас бачити. Знову ж таки, сьогодні жовча камяна хвороба, але треба про неї поговорити. Ви нам розкажете, як лікується, коли потрібно оперативне втручання. Я от коротко зазначила, що це за захворювання, так, але зовсім коротко. А ви розкажіть, ну, грубо кажучи, так змалюйте ситуацію, що відбувається в жочному міхурі пацієнта, в якого вже розвивається жовчна кам'яна хвороба, що там відбувається. Ну, это заболевание, которое развивается на фоне нарушения холестеринного пигментного обмена, в результате чего в желчном пузыре сначала формируется вязкая густая взвесь, угу. которая потом обозвестляется и превращается в замазку, как мы говорим обыкновенно, а после и в конкремент или в камень. Угу. Этот конкремент представляет собой угрозу тем, что порой вклиниваясь в водной проток из желчного пузыря, он способен вызывать острый холецистит. Это проблема, которая возникает в результате нарушения оттока желчи из желчного пузыря. Чаще всего подобная ситуация может быть спровоцирована приемом жирной, пряной, жареной пищи, возможно, даже алкоголя, в результате чего пузырь, сократившись, вклинивает камень вместо э, виходу желчі із пузыря і таким образом визивають виражений болівий, якщо вже є камінець, він нікуди не може зникнути, правда? Нет. Ну тут просто на глядачі, знаєте, як часто запитують, якісь трави п'ють, там ще щось п'ють, е, чи запитують, чи може він сам вийти? Ну, те, що глядачі, тому я вас перепрошую одразу. Я не є лікарем, хочу у вас запитати, чи якщо вже з'явилися камінці, навіть якщо вони невеликого розміру, вони нікуди не можуть зникнути. Препараты, которые способны э, разжижать желчь и, э, образно говоря, растворять конкременты, действительно существуют. Да. Но я, как хирург, не рекомендую, не советую пациентам прием таких лекарственных препаратов, потому что основная задача этих лекарств – улучшать реологические качества желчи. Если у человека нет камня, а есть вязкая желчь, которая с трудом оттекает из желчного пузыря, в таком случае э, прием э, холеретиков, так называемых, э, обладает э, способностью э, улучшения текучести этой желчи и более активному ее выделению в 12-перстный кишку. Э, вот э, это и, э, как бы и необходимость назначения таких препаратов. Или же тогда, когда уже было выполнено оперативное вмешательство по удалению желчного пузыря с конкрементом, Тогда можно такие препараты принимать для того, чтобы отток желчи uh -huh. по желчеводящим путям улучшился и желчь стала менее вязкой, uh -huh. более, более текучей. Uh -huh. Если у человека есть конкремент и пациент начинает прием uh -huh. э, холеретических или холекинетических препаратов, то есть тех препаратов, которые разжижают, растворяют камень и способствуют э, активному сокращению желчного пузыря. Все это приводит обыкновенно к тому, что из одного крупного камня формируется множество мелких конкрементов и кристаллов, которые в результате сокращения желчного пузыря выходят в общий желчный проток и застреют в самом узком его месте, в том месте, где общий желчный проток впадает в 12-перстную кишку. Вот тогда начинается настоящая проблема. І ціна рішення того просу поро доходить високе, до інвалідізації пацієнта. операции. операції зараз продовжуємо нас і дозвоню і говоріть ви в прямому ефірі. Говоріть ми вас взагалі не чуємо. Відійдіть, будь ласка, від телевізора. Говоріть спокійно, ми не розуміємо, що ви говорите. Я хотела спросить доктора, вот сейчас вы рассказываете о камнях, а у меня полипы в желчном пузыре, и уже много лет, и операцию предлагали делать, но у меня ревматоидный артрит, я много лекарств других принимаю, и у хирурги, в общем-то, отказываются от операции. И скажите, как лечить эти полипы, как с ними жить? Есть такой тип патологии. Желчный пузырь внутри покрыт слизистой оболочкой. Эта оболочка имеет железы, которые продуцируют определенный секрет. И вот совокупность этих желез может сформировать железистый полип. А полип, полип я просто иначе да. там было, вы Так вот, говоря о да. полипах желчного пузыря, значит, конечно же, у этой пациентки есть показания для удаления желчного пузыря, ибо угу. о том, какого характера полип, имеет он злокачественные в себе клетки угу. в своем составе или нет, можно оценить только после удаления желчного пузыря и подверг, подвергнув его ткань патогистологическому исследованию. Вот. Если же у пациента есть ряд сопутствующих заболеваний, которые мешают проведению хирургического вмешательства, то в таком случае оценивают степень риска для проведения этого оперативного вмешательства. И если степень риска превосходит целесообразность или необходимость проведения оперативного вмешательства, таким пациентам назначают э, обследование на протяжении года несколько раз, проведение ультразвукового исследования или компьютерной томографии, которая четко верифицирует э, это образование, и э, срав, в сравнении с предыдущими э, исследованиями, провести оценку, увеличивается это образование или нет. Если этот полип не растет, не mm -hmm. увеличивается, в таком случае mm -hmm. можно и отсрочить оперативное вмешательство, а иногда, если возраст пациента или сопутствующие заболевания не позволяют провести операцию, вовсе от нее отказаться. А, взагле можно. Так, у нас снова Еда Зоневич, мы в прямом эфире, слухаем о вас говорить. Добрый день. Добрый день. Я хотела вас запретать. У меня был бовзовский мифур 91 році і десь через рік, через два почала рости таке затвердень затвердження, як курине яйце. Ну мені сказали, що це післяопераційна, бо я не підв'язувалася після операції. Ця гриза. От якийсь період вона не росла, потім почала знову рости. І от за 24 роки вона виросла така гриза, ну як страусина ще стравусине яйце. Ага. Ну, вона мене не безпокоїть так, але виділяється з-під плаття, пальто, Вот, вы мне скажите, что мне делать с ней? Треба удалять? Или если она так спокойно себя ведет и не чекать ее? Спасибо вам. Я думаю, тут будет Вот э, В случае с этой пациенткой речь идет именно об осложнении, которое возникло угу. в результате открытой абдоминальной операции. Эта операция была выполнена открытым путем. Угу. И... Э, в результате ее, в качестве фактора риска, который имеет на сегодняшний день место у пациентки, возникла послеоперационная вентральная грыжа. Эти грыжи могут и не беспокоить пациента, но тогда, когда начнут уже тревожить, то в таком случае речь будет идти об экстренной или ургентной операции. Грыжи должны оперироваться в плановом порядке. Тогда можно выполнить ту методику хирургического вмешательства, которая будет наиболее целесообразной и показана в данном конкретном случае. Ну, тут размер был у нас назван. Это великая грыжа? Да, да, это большая послеоперационная вентральная грыжа. Никаких технических сложностей с точки зрения хирургического лечения таких пациентов в нашем стационаре нет. Пожалуйста, пускай приходят. На базы нашей больницы существует киевский городской... Угу. Герніологічний центр ім руководів доцент Петрович Сергій Ніколайович. Он проконсультирує ту пацієнтку і їй буде така київська міська клінічна лікарня номер 15 Лінська 3. Будь ласка, якщо є потреба, це заклад якраз наш столичний. Можете прийти. Скажіть, що бачили на каналі Київ. Я думаю, що ви будете цікаво пацієнткою. Хоча ви там бачили грижі різного розміру. Я думаю, правда нас знову є до прошу Прошу в прямому ефірі. Говоріть. Доброго дня, добрий день. Скажите, пожалуйста, мне всю жизнь выставляли диагноз, что у меня в желчном пузыре какая-то замазка. Угу. Потом мне сказали, что у меня жировой гепатит. Гепатоз. Угу. А теперь сейчас я пошла сделала УЗИ, оказывается у меня ничего нету. Куда они могло все это пропасть? Якую? Далее чекаем отзвеньки. Значит. Первый вопрос – это наличие вязкой взвеси в желчном mm -hmm. пузыре. Если человек э, использовал лекарственные препараты или некоторые продукты питания, которые могут улучшить реологические mm -hmm. качества желчи, в частности, это лимоны, это э, оливковые масла э, mm -hmm. разного типа джима, то сегодня замазка есть, а… В течение нескольких месяцев эта желчь постепенно выделилась в 12-перстную кишку и на ее месте находится сейчас чистая прозрачная желчь, которая не дает эхоакустической тени. То есть замазки у нее нет. Очень хорошо и ничего в этом плохого нет. Значит, что же касается жирового гипотоза угу. э, печени. Э, для того, чтобы или подтвердить, или опровергнуть э, эту ситуацию, желательно проводить это исследование на одном и том же аппарате или у одного и того же исследователя. Потому что разрешительная способность разных аппаратов может быть таковой, что кто-то видит одну плотность печени, на другом аппарате эта плотность печени может быть оценена как признаки жирового гепатоза. И поэтому эта ситуация не носит хирургический характер. Это пациентка гастроэнтерологическая, и необходимости ее лечения в условиях хирургического стационара у нее нет. Никакой. Далее, Динок, Е, говорите в прямом эфире радио. что -то. Здравствуйте, меня зовут Татьяна. У меня такой вопрос. Мне сейчас 33 года. В 13 лет мне диагностировали хронический гастрит, гастродуаденит, рефлюкс. Ну и все с этим связано. Я проходила лечение очень долго, лежала в больницах, Глотала кишку ету, как это называє, У мене вопрос такой. Як зараз проводят дітям такое лечение? Ну, по-перше, у нас дорослий лікар, дуже звертаю увагу, ми не про дітей говоримо. По-друге, ми говоримо. Я <пирам> про... себе, <Ми зрозуміли>. а... Ну, зрозуміло, у нас не дитячий лікар. Кладіть, будь ласка, слухав руку. Редактори, дуже прошу звертайте на це увагу. А, прошу, якщо можете коментуйте, якщо ні, по-перше, це я так розумію, гастроетерологічна проблема. Это проблема. гастроэнтерологическая Все, названо, проблема, правда? это, это функциональное до... нарушение со стороны физиологии желудочно-кишечного mm -hmm. тракта. Этим вопросом занимаются детские гастроэнтерологи. Э, Спектр медикаментозных препаратов, которые существуют на сегодняшний день, очень большой. Э, таким пациентам чаще всего нужно назначить правильную диету, и зачастую эти проблемы могут быть решены да. таким коротким Ми путем. Мы говорим про желчокаменную хворобу, если есть аспекты разной абдоминальной хирургии, Сами у нас в студии лекар-хирург. В грижі живота, якщо так сталося, і необхідно хірургічне втручання. Якщо є потреба, також нам телефонуйте, раді будемо вас почути. Так, а як діагностується тоді? Ми тут трошки шановна дозичка, ви вибачайте, але просто ви взагалі ви знаєте посередковано по темі. Це не до нас зараз, не в цей ефір. Дзвінок був, ми запросимо дитячого гастроентеролога, поговоримо, як діагностика в дітей відбувається обов'язково. Скажіть, будь ласка, як діагностується жовчокам'яна хвороба? Нагадайте, будь ласка. Самый достоверный э, и доступный метод диагностики этого заболевания – это ультразвуковое исследование органов брюшной полости. Чаще всего э, это заболевание может быть верифицировано как случайная находка. Человек всю жизнь жил, проводил скрининговые исследования, выполнили исследования и обнаружили э, камень в желчном пузыре. Э, чаще этим заболеванием страдают женщины, потому что беременность и женский гормональный фон э, имеет определенную склонность к нарушению холестеринового обмена. Поэтому статистически э, пациенты э, в большем своем количестве это женщины с желчекаменной болезнью. То, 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 то ультразвуковая диагностика чётко показывает, комменти, правильные размеры. Да. Совершенно м -м -м -м. верно. И э, для метода и типа хирургического лечения угу. Колічество конкрементів і їх розмір не мають ніякого значення. Угу. Абсолютно. Зараз поговоримо тоді, які втручання зараз робляться. А у нас є до дзвоню, що в прямому ефірі говоріть, будь ласка. Говоріть, будь ласка. Ви будете ставити запитання, чи ви просто зателефонували послухати нас? Говоріть ви в прямому ефірі. Якщо ви нас чуєте, говоріть. Якщо ні, будь ласка, ми продовжуємо наш прямий ефір. Говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі. Що? Шо? Не шокуйте, будь ласка, ви в прямому ефірі. Вас чує вся країна. Говоріть своє запитання. Алло, алло, алло. Ну, говоріть. Алло. До... Так, ми знімаємо запитання, далі, будь ласка, телефон. Це просто, ну чесно кажучи, це не повага до глядачів інших, які чекають, зараз хочуть поставити своє запитання. Ви коли поговорили з редактором, потім ми здаємо в ефір прямий. Ну, правда, давайте без о, о, цих затримок в ефірі. Е, тобто, я так розумію, я думала, що там, якщо велика кількість камінців або вони великі за розміром, тоді неможливі малоінвазивні втручання. Що в принципі можливі на сьогодні вже можливі, так? Совершенно верно. Мы проводим малоинвазивные хирургические вмешательства, которые не предполагают рассечение передней брюшной стенки. Путем установки портов, то есть проколов передней брюшной стенки и введения специальных манипуляторов, мы имеем возможность малоинвазивным путем, а главное малотравматичным для человека, для пациента путем удалить желчный пузырь, вот, извлечь из чрева человеческого этот причинный орган и таким образом решить проблему его желчекаменной болезни раз и навсегда о мифах и легендах о том, что удаляют камень и сохраняют желчный пузырь я хотела только запытать, не бывает такого? Так? нет, в этом нет никакой необходимости mm -hmm. потому что желчный пузырь это именно то место, где эти конкременты появляются давным-давно существовала такая операция по удалению камней и сохранению желчного пузыря но результатом этого оперативного вмешательства было появление снова этих конкрементов и необходимость выполнения повторного оперативного вмешательства. С точки зрения физиологии пищеварения человека, желчный пузырь является просто резервуаром, где накапливается невостребованная желчь. Она накапливается и концентрируется там. Так вот, когда возникает э, обильная пищевая нагрузка, то дополнительная порция желчи поступает во время сокращения желчного пузыря в 12 перстном кишку. Если же у человека желчного пузыря нет, никакой катастрофы в его жизни не возникает. Вот, і... ну, дивіться, коли видалили жовчний міхур? Це все одно людина одужала і це повноцінна здорова людина. Тобто це його, ну, ці ж органи Абсолютно. у нас, погодьтеся, все одно ж для чого в нас є. Жовчний міхур теж мав свої функції. А от його видалили. Якісь інші органи перебирають цю функцію? Чи як? Хірурги удаляють больний орган. Так. Тот орган, який представляє для пацієнта определенну угрозу. И в конечном итоге удаление желчного пузыря не приводит к никаким катастрофическим последствиям, а наоборот препятствует возникновению в самый неподходящий момент для жизни человека приступа желчной колики. Если там есть уже камень, если уже были несколько раз приступы желчной колики, то в таком случае ждать следующего приступа глупо, потому что бывают ситуации, когда желчный пузырь подвергается полному, скажем, некротическому процессу, в результате угу. чего желчь которая должна быть в норме стерильной становится просто мешком с гноем вот. и в конечном итоге в подпеченочном пространстве формируется э, большая катастрофа которая представляет уже угрозу для жизни пациента поэтому малоинвазивным путем нужно отказаться и рисковать меньшим выебем говорите вы в прямом эфире а, здравствуйте добрый здравствуйте. день алло здравствуйте алло добрый день. Я бы хотел спросить. Алло. вы в прямом эфире гуврей будь ласка. Я бы хотел спросить. У меня в области желчного пузыря сильное жжение. Делал УЗИ, так. говорят, что все нормально. Обследовался в институте так. Шалимова, делали также УЗИ и гастренд копию ну вот эту процедуру тоже говорят что ничего нету а сильное жжение вот когда похожу жгет присел нормально но у меня еще в позвоночнике грыжи могут ли грыжи отдавать в область желчного пузыря спасибо ну да. так или иначе в человеческом организме да. все имеет причинно-следственную связь вот но это не хирургический пациент и наверное э Може бути, на продовжність і качество життя його ця проблема не повлияє. Він проживе 100 років і помре совершенно іншою хворобою. Тому нічого в том нет страшного, я думаю, если це не хірургічна проблема. Так. А ми, коли говоримо про грижі, ми говоримо про грижі живота, а не міжхребцеві грижі. Вам до нейрохірурга, якщо у вас теж грижі живота, тому, будь ласка, на це звертував. 220 309 71. Готові будемо далі вас слухати. Прошу. Є додзвонювачі? В прямому ефірі говоріть, будь ласка. Говори, будь ласка, вы в прямом эфире. Алло, добрый день. Добрый день. У меня добрый. такой вопрос. У меня один э, камень э, 4 миллиметра. Э, нужно, нужно ли удалять желчный мехур? Он у меня не беспокоит. Это угу. в течение 10 лет уже. Угу. Или с ним можно жить. Вот это как раз тот случай. Когда, Далечка. Когда. Когда крупные камни лучше, чем мелкие. Да. Крупный камень не может э, вклиниться в желчеводящий проток, uh -huh, uh -huh. а мелкий как раз может выйти через uh -huh. пузырный проток, попасть в общий желчный проток и застрять в самом узком месте. Поэтому такой пациентке, конечно, может быть даже в первую очередь нужно отказаться от этого желчного пузыря, потому что этот ничтожно маленький камешек может вызвать колоссальные проблемы механическую желтуху. Халида который будет требовать потом совершенно других методов хирургической коррекции этого состояния. И, возможно, инвалидизация. Ну, говорят, что 10 лет с ним и ничего. То такая ситуация. 10 лет можно жить, а потом что-то так, Якась... Чаще всего это происходит в самый неподходящий момент. Чаще всего, поэтому желчекаменная болезнь – это проблема, которая должна быть санирована или прооперирована в плановом порядке, не в тот момент, когда уже возникло какое-то осложнение желчекаменной болезни, а в тот момент, когда можно решить эту проблему без каких-либо осложнений для пациента. Так, у нас снова едет у вас ради вас чуток говорить. Алло. Говорить. Э, добрый день. Добрый день. Скажіть, будь ласка, я по поводу жовтного міхора, у мене в жовтному поліп, де то 5-6 мм. Ви не підскажете, що мені з ним робити? Ілі удаляйте його, ілі ще можна підождати. Угу. Значить, Дякую. Мы уже говорили на тему Трошки, полипов да, желчного была, пузыря. Конечно это, же, если нет, нет, нет э, каких-то э, сопутствующих заболеваний, которые могут являться противопоказанием для этой плановой операции, конечно, нужно больную просонировать, удалить желчный пузырь и подвергнуть обязательно патогистологическому исследованию удаленного. да? Да, это mm -hmm. очень важно. Вот. Если же этого не делать, то я могу порекомендовать этой пациентке проходить ультразвуковое исследование, хотя бы один раз в полгода uh -huh. для того, чтобы видеть растет этот полип или не растет. Но я вижу все необходимые э, моменты для проведения э, лапароскопической операции и малоинвазивной методики, которая поможет ей избавиться вообще от этой проблемы. Полип это аденома, от аденомы до аденокарциномы один шаг. Когда он будет сделан, мы не знаем. Вот Знову едат звониш после того, чтобы примем несколько звонков. говорит ради вас чути. Алло, можно говорить? Не кричите, будь ласка, вы в прямом эфире. Говорить спокойно, мы чуем у вас, прошу. Алло, скажите, пожалуйста, если удаленные желчные пузыри уже 10 лет, может быть какие-то образ... Эти... пастообразные образования в самой желчи, в потоках? Простите, какие образования я, я слышу, не слышал, чтобы я просто понял. Еще раз скажите, какие утворения? чтообраз ну, образования какие не совсем понимаю какие образования потому я не знаю как ответить разныетоках желчных протоках какие утворыни если бы я поняла каких образований идет речь сказала какие утворня образование или тягучие Так, кладите Нужно считать, нужно нужно, нужно выяснить, при каком виде исследования обнаружены эти образования, и Ой, увидев описание специалиста, тогда можно было бы более предметно поговорить об этих образованиях. Но пока что тяжело сказать, что за образование там есть у пациентки. Но пускай приходит к нам на консультацию, поможет. А видите, когда выдан желчный михур, я просто Утворения меж... а, же могут быть и еще, правильно? Что -то... Видите ли, э, все проблемы возникают в том месте, где нет э, ламинарного течения жидкости. Если э, река или ручей проток, угу. проточный, то обычно болото там не возникает. А если вот это какое-то озеро, где вот такой затон, затишек, вот такая же ситуация происходит в желчном пузыре. Желчный пузырь опорожняется не так часто. Угу. Функция печени в том, что на протяжении суток она продуцирует около литра желчи, может быть, немножко меньше. Вот, так вот этот весь литр желчи выделяется в 12-перстную кишку. И какая-то только ее часть, которая не востребована кишечником во время пищеварения, заходит в желчный пузырь, сосредотачивается там, накапливается, концентрируется. Жидкая часть этой желчи всасывается слизистой оболочкой, и плотный, концентрированный, густой остаток вот, накапливается непосредственно в пузыре. Поэтому, где происходит накопление, где отсутствует ламинарный ток этой э, жидкости, вот там как раз есть условия для формирования конкрементов. В желчных протоках конкременты формируются казуистически редко. Так, э, я тут звоню, а в прямом эфире. Прошу. Алло, добрый день. Так. Здравствуйте. Алло, добрый день. Добрый день. У меня вопрос следующего характера. Два месяца назад мне сделали операцию. Алло. Мы вас чуем, договорились же свои запитания. Да, вы, сегодня меня, два месяца потому, назад мне сделали операцию. Так. Удалили, значит, у меня камушек вышел через желчный проход и его Оккупировали там на месте, он остался там, в, в, ну, внутри сейчас. У меня вопрос, в на, настоящее на время... В настоящее время все нормально, но мучит постоянно изжога. Де він, вам треба что-то запитать? Я, честно говоря, не зрозуміла. Питание, він питание. Что принимать, какая диета должна быть после хирургического вмешательства? Вопрос к гастроэнтерологу. Ну, да, с вот, потому я лично считаю, что Особих, е, здесь между первой частью питання, нет. Поэтому, пускай Останній дзвінок на цей блок і немає дзвінка. Значить, ми завершуємо. Так, Івано В'ячеславич, одразу перепрошую, що так. Ну бачите, дзвінки, певно, можливо, якісь трошки не по темітка звичайно, але дякую, що знайшли час. Розумію, що у вас велика кількість оперативного втручання ще на сьогодні також. А вам вам нагадаю, що гостем у другому блоці був Іван Клюсько, завідувач хірургічного відділення номер 2 Київської міської клінічної лікарні, номер 15, хірург вищої категорії, кандидат медичних наук заслужений лікар України. Шановні глядачі, я вас дуже прошу бути уважними. Я ж не випадково по 10 разів. Ви думаєте, якщо я ж не сварю вас? Я просто не випадково кілька разів наголошу на тому, яка тема. І коли нас лікар, вибачте, дорослий, якщо вже простими словами, ми не можемо говорити про дітей. Жоден е високоповажаючий себе і здоров'я пацієнтів, лікар не візьме на себе зобов'язання говорити про те чи інше захворювання, яке до його спеціалізації не має значення, і так само говорити про дітей, якщо це лікар дорослого профілю, тому вас дуже прошу звертайте на це увагу. І, будь ласка, коли телефонуєте, відходьте після того, коли ви в ефірі в прямому вже з'явилися. Відходьте від телевізора. А то відбувається таке враження, що ви говорите самі з собою. Ну, правда. Не ображайтеся, але ми втрачаєте таким чином час, а зараз я його витрачаю. А прямий ефірний час саме для вас він створений для того, щоб ви могли зателефонувати. Так, я сподіваюся, що ми знайдемо з вами порозуміння. З вами ще побачимося обов'язково до зустрічі. До ми переходимо до наступного блоку. Сьогодні ми з маємо з вами вівторок, 17 березня. А я нагадаю, що 25 березня вас сід буде відзначати Всесвітній день поезії. У наступному блоці трошки почитаємо вірші. Будьте з нами, не перемикайтеся.